Всем привет! Меня зовут Валерия Райда. Я тренер, гештальт-терапевт и основатель дома телесных практик «Апельсин», которому сегодня исполняется год. И это событие мы отметили очень ярко, празднично, тепло, по-семейному, душевно на встрече у камина. Наши встречи – это один из самых любимейших проектов наших участников. Они ждут, предвкушают и летние встречи у костра, и зимние встречи у каминов, потому что здесь происходит настоящая встреча. Тут встречаются люди и встречаются своим сердцем, своей душой. Они встречаются с новыми знаниями, с новыми мастерами. Они встречаются со своим путем. Поэтому мы назвали встречи. И каждый, кто попадает на встречу в дом практик «Апельсин», уходит с каким-то подарком. Ответом на вопрос, с компанией потрясающих друзей, молодым человеком, молодой девушкой, с которой можно завязать отношения, или уже с которой даже начались прямо встречи, отношения. Я горжусь, что на наших тренингах, на наших встречах люди знакомятся и сближаются и в плане дружбы, и в плане личных, интимных отношений друг с другом. И продолжают. Уже на счету более десятков пар, которые даже не просто в отношениях, но еще сами ведут какие-то проекты, тренинги, помогают людям. Все это произошло после того, как они побывали здесь, на наших практиках. Я низкий поклон, благодарность, спасибо, что вы с нами. Я надеюсь, что, смотря это видео, может быть, у вас здесь закралась мысль. Может быть, я тоже туда пойду.